श्री राधा श्याम सुंदर देव जो की जय। श्री श्रीमद् भागवत महापुराण की जय। श्री नितार गौर हरि गोविंद जय। सत्यवती हृदय नंदनो व्यास यस्यास्य कमलगंतम वाग्मय ममतम जगत्पिबती विश्वसर्ग विसर्गादि नवलक्षण लक्षितम श्रीकृष्णाक्षम परम धाम जगद्धाम नमामि तत् हृदयस्य प्रेरणया प्रवर्तितोऽहं बराक गोविंद तस्य हरे पदकमलम वंदे श्री चैतन्य देवस्य वंदेहं श्रीगुरोपकमलम श्रीगुरुवैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्र जातं सह गणरत्नाभान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं पर्यन्तैतं श्रीकृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादां सह गणललिता श्रीविशाखान्वितांश्च नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासम् ततो जयमुदी रहे वाच्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्येव च पत्तानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। हे श्री सनातन प्रभु करुणाम्बुराशे हे रूप दुर्गतजनैक दयावलोको हे भक्ति उपम सुमते रघुनाथ दासो श्री जीव में कुरुत्मन्न मते दयांत्रात् तुलसी काननम यत्र यत्र पद्म बनाने चौपुरा पठनम यत्र तत्र संदीतो हरि बोलो श्री वृंदावन बिहारी लाल की जय। श्री श्रीमद् भागवत महापुराण वेरी वेरी ऑस्पिशियस श्री श्रीमद् भागवत महापुराण द किंग ऑफ ऑल स्क्रिप्ट्स Вся слава Грандара Шримад Бхагаватам, который является царем среди всех священных писаний. In previous context, Shri Goswami was describing the stuti or prayer of Shri Bhishma. Мы услышали о том, как Сута Госвами Пад описал то, как Кришна и все пандавы пришли попрощаться с Бишма Девом. И как он вознес свои молитвы Шри Кришне. Шри Бишпитама is very, very older and elder than Шри Кришна. He is just can we think that he is among his grandfathers. Бишма Дев, он гораздо старше по возрасту, чем Кришна. Он может считаться дедушкой Кришны. He is
Bal Brahmachari having the austerity from the very childhood. Come on. С самого детства Бишмадев, sorry, с самого детства Бишмадев совершал аскезы. Тангапутра Дева Врата. And he was also revival of Shri Krishna. He is in the opposite side of Shri Krishna. That means he was fighting from the side of the Kaurava, not from Pandava. Из-за клятвы, которую он принял, ему пришлось сражаться на стороне Кауравов против Кришны и против Пандавов. Even then, Shri Bhishma had a very keen desire to describe the erotic and the loveful activities of Shri Krishna. So he is not entitled to describe that because he was elder, he is the grandfather of Shri Krishnachandra. Even then he is describing the erotic attitude of Shri Krishna. Но несмотря на то, что Бишмадеву по статусу, по его возрасту и по его расе не положено особо вникать в романтические лилы Шри Кришны, все же в своих молитвах он решил коснуться этой сокровенной темы Мадхури расы Кришны и Гопи. Normally, parents and the elder persons always confront or always they support the erotic activities of his son or his daughter. Being mum without speaking, he does not never describe it by language. But here, Shri Bhishmadeva is cannot check himself, and he started to describe the erotic activities, Madhur Leela, the erotic pastimes of Shri Krishna. Обычно в культурном обществе, в ведическом обществе родители и старшие члены семьи никогда не вникают в интимные отношения детей или внуков, потому что это табу, это ватсалья и мадхурья, они несовместимы. Но в данном случае Бишмадева не мог сдержаться, ему хотелось затронуть эту сокровенную тему интимных лил Шри Кришны и Гопи. That means Shri Bhishmadeva is not eligible to describe all these things, but he cannot check himself. То есть у Бишмадева нет адикара на то, чтобы затрагивать такие сокровенные темы, но он не мог сдержать себя. The Ishtaswaru, desired form of Bhishmadeva, is the Achyut Bhagavan, who is describing Shri Bhagavad Gita and who is sitting on the seat of a driver of the chariot of Arjuna and having the whip in one hand and the snares in the other hand, the snare of horses in the hand. So that is his desired Ishtaswaru. То есть Иштадева, Бишмадева, это Ачута Бхагаван, Шри Кришна, Дваркадеш Кришна, который поведал Бхагавадгиту Арджуне, который управляет колесницей Арджуны. В одной руке он держит кнут, а в другой вожжи. Вот это Иштадев, это Бишмадева. Even then, Shri Bhishmadeva is describing the Madhur Leela of Shri Krishna. Но все же он осмелился заговорить о Madhur Leela Бишмадева. And while he was describing it, then immediately he returned to his basic original position that I am not entitled to describe such a beautiful and such a loveful activities, erotic activities of
Shri Krishna. So he again returned to his own point. То есть он рискнул вот этим, все равно использовал эту возможность быстро проговорить молитвы в адрес сокровенных лил Кришны и опять скромно вернулся в свое вечное положение своей самбанды с Кришной. То есть он мимолетно затронул эти лилы и снова отступил от них. And everybody bound that at the last moment of his life, he should remember the form of Shri Krishna of his Ishtadev. Whatever he was thinking throughout whole life, he should think it at the last point. So Shri Bhishmitama again concentrated in the Paramatma form, not the Leela Vihari form. То есть для каждого вайшнава очень важно в последнее мгновение жизни вспомнить своего Иштадева в соответствии со своей личной самбандой, отношениями с Господом. И поэтому Бишмадев опять вернулся к ракурсу своей личной самбанды с Кришной, памятуя его как параматму перед смертью, а не как Лила Бихари Кришну. And now he is surrendering and praying Kittam Aham Ajam Sharir Bhaya Gurudhishtitam Atma Kalpatanam Prithidishmam Naikadharak Megam Samadhigatos Pibhudhut Bhed Moha. Now I am surrendering myself in the lotus feet of that Paramatma, Shri Krishna, in the form of Paramatma, not in the form of Shri Leela Bihari, Lalitkat Vilas, Ras Bihari. I am not now, I want, because I am not eligible and I am not perfect to remember that, because I do not have the adhikar of describing that Madhur Leela. So he is at last, he is describing the Paramatma Swarup of Shri Krishna. Поэтому в завершение, прямо перед уходом из этого мира, Бишма Дев пометует Параматма Сварупу Шри Кришны, признавая отсутствие своей квалификации, своего адикара на то, чтобы пометовать Лила Бихари Кришну. Шри Кришна is resting in the heart of every person, every creature. Кришна всегда живет в сердце каждого живого существа. And Shri Krishna is seen in so many forms. И Кришна проявляется в многообразии разных ипостасей для разных личностей. But that variety of his forms is not due to the time, place and action person. It is due to his achintya. То все это проявляется не из-за влияния времени, обстоятельств и места, а все происходит благодаря ачинчья шакти, непостижимой энергии Господа. I want to clear this subtlety. Хочу прояснить этот момент. That is, sometimes the thing is appear, things appear, thing is appearing or thing appears in various forms due to time, place and the person. Обычно в этом мире объекты или люди проявляются в соответствии с временем, местом и обстоятельствами. As on the terrace of my house, at one time in morning, sun is seen as if it is rising. In noon, it is shining, and in evening, it is setting. But there is no rising and no setting of sun. Sun is equal. Sun is the same. Sun does not sometimes it is not less of his power, less of his light, but due to the time we are seeing the sun, sometimes much more lightful and sometimes little light, having the little light. В этом мире мы всегда обусловлены временем, местом и обстоятельствами. То есть ракурс нашего восприятия ограничен. Например, если мы утром нам кажется, что солнце всходит на востоке, в полдень мы видим его над своей головой, вечером мы видим, что солнце заходит, но это никак не соответствует реальности, потому что солнце всегда
одинаково, она светит одинаково, дает одинаковое количество тепла и света. But the manifestation of Shri Krishna in various forms and in various heart of the creatures, that is not due to the time. It is due to the achintya shakti. Но Кришна не подвластен влиянию времени, поэтому когда он являет свои разные ипостаси разным личностям, это не происходит из-за влияния времени или обстоятельств. Это происходит все под контролем его непостижимой энергии. In the same way, place. То же самое относится к времени. On one longitude, a person is standing and he will see at this time that it is morning. But on the other longitude, he will see that it is night. In globe, at one place, it is morning, and on the other place, it is evening, and on the other place, it may be night also. То есть мы обсудили, как Кришна не подвластен времени. Также поведение Кришны не подвластно месту. Например, у нас в мире существуют на Земле разные часовые пояса. То есть где-то утро, а где-то ночь. В зависимости от долготы и ширины расположения локации человека географической. So this variety of appearance is not due to the qualities of sun, but it is due to the place. Shri Surya is, Yasana is being seen in different forms. То есть это не из-за самого солнца, а из-за нашей локации происходит разнообразие восприятия, что разное время и разное видение или невидение этого солнца в разные часы дня. Sun is in the equal position, same position everywhere and every time. Сан не подвластен этому. Он солнце всегда там, где солнце всегда там, где оно находится. In the same way, one person sees sun as a very shining round, and the other person, a all, will see sun as a black. То есть люди. That is also this difference is also not due to the sun, but it is due to the seer, due to the seeing it. Солнце всегда выглядит одинаково, но ракурс воспринимающего разный. Например, мы можем в полдень видеть солнце как огромный сияющий диск, а сова видит солнце как черную луну. And there is no achintya shakti of Surya. Surya has no achintya shakti. Surya is one. But due to the time, place, or the person who is witnessing the sun is appearing in different form. But Shri Krishna has the special achintya shakti. And Shri Krishna, without binding of time, place, and the person, he can appear his form in different place. That is the way. That is the difference. Солнце не обладает ачинтья-шакти, никакой-то особенной силой. Солнце всегда одинаково. Просто восприятие солнца зависит от времени, места и обстоятельств тех, кто смотрит на него. Но ситуация с Кришной совершенно иная, то что Кришна обладает непостижимой энергией, поэтому он являет себя в своей ипостаси по-разному. No, so Krishna has its achintya shakti, but the sun, it does not have its achintya shakti. The difference of appearance of sun is due to time, place, and the person who is seeing it. But Shri Krishna can appear himself due to his achintya shakti in many forms. So that is the difference between the refraction of the rays, refraction of the light. So that is not a very important thing. If a person is seeing sun and the light is refracting from one corner or one direction, then the thing is seen,
different. So that is not the power of the power thing. But here, the power is in Shri Krishna. And Shri Krishna is appearing himself in so many ways. То есть опять подчеркивается эта идея, что внешний вид солнца, восприятие его зависит от субъективного положения там на земле, от времени суток и так далее. Солнце не обладает никакой силой, солнце не меняет свой внешний вид, а у Кришны его особая непостижимая энергия, он себя являет кому угодно в соответствии со своей волей. So here that a material law of a refraction of the light that is not working here, but here the Ачинья Шакти is working. То есть законы физики не относятся к тому, как воспринимается Кришна, как там переламливается свет или там оптика, это все не относится к Кришне никак. То там ихам аджам шарир бхаджам. Шри Кришна is аджи. Шри Кришна is хрдидиштхиштхитам. Due to his Ачинья Шакти, he is resting in the hearts of every creature, every jeev. So, Prithu Disham is the Naikad Atmekam. This example that is given of sun, that is a partial example, not a full example. Поэтому сравнение с солнцем даже не совершенно уместно по отношению к Кришне, потому что Кришна одновременно проявлен в сердцах всех живых существ. Because a person sees the sun in various form due to time, place, or his own vision. But Shri Krishna is appearing due to his own power, Ачинья Шакти. Что живые существа видят солнце в соответствии со своими собственными возможностями, в соответствии с временем и местом. А Кришна являет себя так, как он хочет явить себя кому-то. So, who is all pervading? I am taking shelter of that path. И Бхишма Дев молится вот этой вездесущей высшей реальности. And that is vidut bheda moha. Shri Krishna is one. Shri that power ачинья партатва. That partatva is one. Essential power, essential thing is one. Кришна один, он не дуален, это высшая абсолютная истина. Sometimes he manifests his power, sometimes he does not manifest his power. It shows that power cannot appear without powerful, but powerful can live without power. Кришна в соответствии со своим желанием может являть свою силу, а может скрывать ее. И вот это доказывает, что он, сила не может существовать без хозяина этой силы. А властелин силы может существовать с силой или без нее. Шакти cannot live without Шактиман. But Шактиман can live without Шакти. Шакти, энергия, не может существовать без властелина этой энергии, Шакти, а без Шактимана. А Шактиман, хозяин энергии, может существовать без Шакти. Гьян can live, партатва, адвай гьян таттва, can live without its Шакти. But Шакти cannot live without адвай гьян таттва. Шакти не может выжить без парамадвай таттвы. А Шактиман может жить без Шакти. If there is no creation, если бы не было, even then Brahma is there. But it cannot be imagined that there is no Brahman, creation is there. That cannot be imagined. То есть суть какова, что творение не может существовать без Творца. Творец может прекрасно жить без своего творения, но творение во всем зависимо от Творца. Without Трупти, Gyan can live. Трупти means Gyata, Ge and Gyan. The knower, the knowledge and the known. The knowledge can live without Gyata, Ge and Gyan. This Трупти. But this Трупти cannot live without Gyata. Gyana может жить без Трипти. Трипти это
знание, знающий и объект познания. Но остальные компоненты не могут существовать без гьяны, без знания. То есть знающий и объект знания не могут существовать без гьяны. Трипти, yes. Удовлетворение. Трипти, гьян can exist. The knowledge can exist. No, it's like Vishuddhi and Chandas, he is saying. With Trupti, knowledge can exist, and without Trupti, also, the knowledge can exist. То есть знание может существовать без знающего и без объекта познания. And this is the rule that gyan, gyata and gyan, there is one thing in the middle, a curtain is middle. That is between gyata and gye. Gyan is the curtain, and if the curtain is removed, then gyata will become the gye, and there will be much. And gyanijan, in this way, removing the prakrit gyan, they merge into the Brahman. Вот это и процесс мукти, освобождения, то есть вот эта гьяна материальная, она как завеса между познающим и объектом познания. Когда эта завеса поднимается, то там материальная гьяна уходит, то происходит слияние между познающим и объектом познания. То бидхут бхед моха. That means, if I will leave the трупти, гьята гье гьян, these three things, the idea of these three things, if I will leave, then I will be merged into Brahmachyut. Три пути. То есть когда прекращается вот это три пути, то происходит слияние с Брахманом. The samadhi gatosmi vidhut bhed moha. So far there is bhed, duality of gyata, gye and gyan. The knowledge, the knower and known. Where there is this trupti, then the duality will remain. And if the duality is gyata gaya gyan, this is removed, even then gyan can exist. And I will merge into that gyan. То есть мы живем в мире три пути, вот этого познающего, знания и объекта познания. Но когда это отступает, вот эта завеса мирской гьяны поднимается, то происходит вот это слияние с Брахманом, и тогда нет дуальности. Но гьяна может существовать и без познающего объекта познания. Sorry. Hey Krishna, you are the gyan tattva, and I am praying you. You are the eternal gyan tattva. You are the eternal knowledge, and I am praying you. И Бхишма Дев прославляет Кришну, говорит, ты вечное знание Кришна, и я молюсь тебе. And then Shri Krishna, Shri Parikshit, Shri Yudhishthir was sit on the court crown, and Shri Krishna then departed to Dwarka. Bhishma Dev, not Parikshit. И Бхишма тогда завершил свои молитвы и лег обратно, прилег обратно, и Кришна вернулся в Двараку. Удава и Сатики was accompanying Shri Krishna. Удава was holding the umbrella, and Сатики was just doing the chamar on the fan on Shri Krishna. Удава сопровождал Шри Кришну, он шел вслед за ним, держа над головой Кришны зонтик, а Сатьяки омахивал Кришну чамарой. And while Shri Krishna was going, then all ladies of Kurukshetra, Kuru Desh, they were praying Shri Prajgopikagan as well as the persons who resides in Dwarka. И когда Кришна покидал секту, все женщины, вот эти, чьи мужья участвовали в этой войне на Курукшетре, они прославляли пастушек Вриндавана и Браджабаси. Шри Кришна then left the whole army,
Shri Yudhishthir sent the army to protect Shri Krishna, that somebody may, it is the luck that somebody may can attack on Krishna. So let my whole sena go in the protection of Shri Krishna. So he sent the sena, his army, with Shri Krishna. But Shri Krishna then said, just you return. И любовь всегда проявляется в заботе, желании опекать, в беспокойстве об объекте любви. И когда Кришна покидал Хастинапуру, Юдхиштхир Махарадж послал все свои армии сопровождать Кришну, защищать его от любой опасности, но Кришна отправил эти армии обратно. And reaching Dwarka, Shri Krishna blew his consent. Приближаясь к Двараке, Кришна подул свою раковину. And then whole Praja, whole people rushed to Shri Krishna and they bowed their head and sprinkled the flowers on Shri Krishna. И этот звук раковины Кришны огласил его прибытие, и тогда все жители Двараки стали сбегаться, приветствовать своего повелителя, окропили его лепестками, там водой. And in this way, Shri Krishna bowing his head and respecting Devki Vasudev, his parents, then he went to his own mahal, own own house. Соблюдя все формальности, почтив своих родителей Васудева и Деваки, Кришна поздоровался со всеми, кто встречал его, и затем отправился в свой дворец. And in those palaces, 16,000 queens welcome Shri Krishna, and now Shri Shukdevji, Shri Suji is describing the love of Shri queens, of those queens. В Двараке находились 16,108 дворцов Махиши, цариц Двараки, и в разных формах Кришна отправился в дворец каждой своей супруги. Сейчас будет прозвучит описание любви этих цариц Кришне. उत्तम भाव कृष्णा मलबल हासम बीड़ा लोक निहितो मदनो के आसाम समूह ये चाप मजा पुनमुदो तमास्ता यसेंद्रियम विमत्तुं को कई नशीपु. This verse shows that Shri Krishna is a lover. She is Krishna not, is not a passionate person. He is not kama. He is prema. То вот этот стих объясняет, что в Кришне нет никакой страсти, что нет никакой похоти, что в его сердце царит всегда настоящая любовь. Он преми, а не ками. If those queens have love for Shri Krishna, only Shri Krishna, at that time only, Shri Krishna becomes in possession of those queens. And if those queens are only showing some gestures and they were trying to attack Shri Krishna by their beauty, then Shri Krishna is not at all attracted to those queens. Вот в этом стихе подчеркивается очень важный нюанс. Кришна не реагирует ни на какие соблазны, ни на какую красоту, ни какое кокетство. То есть когда царицы, когда в их сердцах начинает доминировать према, то он тут же откликается на это. Но если они просто испытывают какую-то страсть к нему, если доминирует страсть, то это никак на него не влияет. Suppose Shri Krishna is very much in control of Shri Satyabhama. Допустим, ситуация отношений Кришны и Сатьябхамы. And Shri Rukmani is thinking that, oh, Shri Krishna is in love of Shri Satyabhama. So I should also attack Shri Krishna. And if Shri Rukmani tries to show his beauty and some gestures to call Shri Krishna, Shri Krishna will not be attracted to her. Например, если кажется, что Кришна, если, допустим, царица Рукмини думает, что Кришна оказался полностью под контролем Сатьябхамы, он ее под каблуком, и она думает, надо мне применить какую-то тактику кокетства или что-то привлечь его интерес к себе и
начнет кокетить, чуть-чуть там сжимание, чуть как-то изгибаться кокетливо, там смотреть на него, то это никак не влияет на Кришну. And if the love is, true love is in Shri Rukmani, then Shri Krishna will also be attracted to Shri Rukmani. Он реагирует только на прему, на чистую любовь. И как только он чувствует эту чистую любовь, он тут же выражает взаимность. So, yasendriyam bhimastu uhukayana shekuhu. By who? By illusion. By showing. Shri, nobody can attack the mind and the limbs of Shri Krishna by his attraction, by his beauty. Shri Krishna is not a kami, Shri Krishna is premi. Only prem can control Shri Krishna, prem can take control Shri Krishna. Вот это важно понимать, что касается Кришны, он преми, он отвечает только на чистую любовь. Он, им невозможно манипулировать никаким женским жеманством, кокетством. Что же говорить, даже если его жены, трансцендентные жены, не могут так на него оказывать влияние. То есть он только откликается на безупречно чистую прему. And in this way, Shri Krishna was resting in his palaces, and every queen was serving him with full love, not with passion. То есть в индивидуальных проявлениях Кришна вернулся в все свои дворцы, 16 108, к своим женам, и каждая жена ухаживала за ним, там приветствовала, заботилась о нем. And while Shri Krishna was sleeping, taking rest, Shri Sudha Goswami was also born in the trance position and the adhyaya. This chapter was closed. И когда вот Кришна прилег отдохнуть в этих лилах, которые видел Судха Госвами, когда он описывал их Шанакирише и другим, то он тоже завершил вот это повествование на этом. На этом повествование закончилось. And then Shaunak Rishi again awoke him that, sir, you have started this description to describe the life of Parikshit and Shukdev. So Shukdev, life of Shukdev, you have described his biography. But the biography of Parikshit you are saying, and you are not now going describing the biography of Parikshit. You are describing the pastimes of Shri Krishna. What is going on? И когда Судха Госвами описал то, как Кришна прилег отдохнуть, он сам замолк, и катхат затихла. И тогда Шонака Риши заволновался и стал напоминать Судхе Госвами: «О, Прабху, вы же нам собирались поведать историю о Шримад Бхагаватам, вы уже рассказали биографию Шукадева Госвами, и вы начали рассказывать биографию царя Парикшита, но прекратили. Пожалуйста, продолжите, нам очень интересно узнать дальше о Парикшите». Shri Sudha Goswami then said, "Oh, sorry, I forget, and I was floated in the stream of Krishna Leela." Again, now I should come to the point. Then he started the biography of Shri Parikshit. Sudha Goswami извинился, сказал: "Простите меня, пожалуйста, что я так забылся, я просто улетел в этом потоке Кришна Лилы, сейчас я расскажу вам историю о царе Парикшите". Parikshit saw Shri Krishna in the womb of her mother, his mother, and then Shri Krishna was disappeared. Parikshit take birth. То есть, как вы уже слышали, что Парикшит находился в лоне Утары, и когда Ашватама послал Брамастру, чтобы убить его, Кришна лично явился в лоне Утары, чтобы защитить ребенка. И Парикшит увидел Кришну, находясь в лоне матери. И позже он родился уже, когда подошел срок. The Brahma and Rishi gave him name Parikshit, because he will do the examination. He will examine in every person that does he is the same to whom I have seen in the womb of my mother.
Итак, и вот Брама и Риши нарекли ребенка Парикшит. Парикша — это как экзамен, проверка, потому что всю жизнь он потом в каждом человеке выискивал ту личность, которую он увидел, когда он находился в лоне мамы. Он разыскивал Кришну повсюду. And sometimes, after sometimes, Shri Vidur reached to И дальше начинается описание того, как Видура пришел к царю Юдиштиру. Shri Vidur has got the gyan from Markandeya Shri Rishi Maitreya Maharishi. Видура получил наставление от мудреца Майтреи, получил гьяну. Shri Yudhishthir welcomed him and praised that our life is due to Vidur. Yudhishthir радостно поприветствовал Видуру и сказал: «Вы свет наших очей, вы радость нашей жизни. Мы живем благодаря вам». One day, Vidur was sleeping in the palace of Dhritarashtra. And in midnight, he arose and he made Dhritarashtra arose. Однажды, когда Видура еще жил во дворце Дритараштры, он спал одной ночью, но проснулся посреди ночи и разбудил Дритараштру. He told, "Awake, awake! It is not the time of sleeping, because the fear is coming." Он стал будить, тормошить Дритарашу, говорит: «Вставай, вставай срочно, сейчас не время спать, возникла опасность, грядет опасность сюда». And Dhritarashtra was very much afraid, and he said that what is the danger? Он перепугал до смерти Дритарашу, тот вскочил и говорит: «Что случилось? В чем опасность заключается?» Then Vidur said, told that it is the death that is coming. Смерть идет, сказал Видура. So you should immediately be prepared for that, and you should do something, some upay, some thing, so that you can get a better position. Дритарашта, вставай, потому что скоро придет твоя смерть. Тебе надо срочно готовиться к уходу. Ты должен совершать какие-то аскезы, какие-то искупать свою вину, каяться, чтобы получить какое-то достойное воплощение. Then Shri Vidur told to Dhritarashtra. Rajan Nirgamyatam Shigram Pashyedam Bhayamagatam. We should leave this place immediately. Нужно уходить срочно из дворца. He preached him that you are still want to live anymore. Though it is not proper. You have killed. You have tried to kill Pandavas in so many ways, and those Pandavas are just protecting you. So now you should not remain in the protection, in the guidance of those Pandavas, and you should go away from here. И Видура стал журить Дритарашту. Он сказал: ты повинен в смертях, ты постоянно пытался доставить беспокойство Пандавам, ты пытался извести их, свести их с белого света, поэтому ты должен, я знаю, ты хочешь продолжать тут жить в комфорте и так далее, но тебе надо готовиться к смерти, и ты должен каяться, ты должен искупать свою вину, поэтому ты должен покинуть их дом срочно. You have taken the Rajya of all Pandavas. You try to kill them. You try to take the lajja of Draupadi, the shyness of Draupadi, even then. And now Bhimsen is giving you the food and you are eating it.
Ты очень виноват перед пандавами. Изначально ты лишил их законных прав на престол, за которым ты следил после ухода их отца Панду. Затем ты всячески пытался извести их. Ты опозорил прилюдно Драупади в своем дворце, ее пытались снять с нее одежду. И теперь тебе не стыдно, ты живешь на попечении у них, как их иждивенец, питаешься едой, которую тебе дает Бхимсен. Хватит так себя позорно вести. Вставай и уходи из дворца. There should be two types of persons. One is Dhir, and other is Narottam. Есть Dhir, а есть Narottam. Dhir is that person who knows that Gata Swatham Iman Geham Virakto Mukta Bandhanaha Avigyat Gata Jayat Savai Dhir Udharaka, who does not have any attraction to his body as well as to the other persons. Though he is residing in the home, in the house, even then he does not having the attraction toward his family. Есть две категории людей. Есть Dhir, человек, который очень трезвый, он очень отреченный. Он может жить среди обывателей, в своем доме, среди семьи, но он не испытывает привязанность ни к дому, ни к родственникам, ни к кому. And the second person, that means the Narottam is that person who thinking that this whole universe and this world is full of swarth, full of selfishness. I will not live here. And who leaves the house and goes to the boat, to a jungle. And there he have the meditation. And having the meditation and transposition, he leaves his body. He is called То есть есть категория людей Dhir, которые могут продолжать жить и в доме, и с родственниками, и в семье, но они никак не привязаны ни к чему. А категория Narottama – это человек, который воспринимает материальный мир как опасность, потому что в мире очень много чувственного наслаждения и соблазнов, и поэтому ему необходимо покинуть свой дом, уйти в лес и там, отдалившись от всех, совершать свое духовное развитие, совершенствоваться, готовиться к уходу из этого мира. I can imagine that you are not ready to, you are not daring, and neither you are ready to leave the house. Even then, you should live in the house, but you should not have the enmity with Pandavas. Still you are having the enmity. That is very, very wrong. And you should give it that this enmity for И Видура хорошенько отчитал Дритарашту. Он сказал, я вижу, в тебе нет внутренней силы уйти из дома и жить в лесу, потому что ты слаб для этого. Поэтому тебе, может, надо оставаться жить в доме, но при этом ты не должен испытывать враждебности по отношению к тем, кто дает тебе покровительство, кровь и еду. Ты должен изгнать прочь из сердца вот эту гадость, эту враждебность и зависть к ним. And you are still trying to catch a moment so that you can take revenge from Bhimsen. Я наблюдаю в тебе ужасные качества, что ты продолжаешь таить в своем сердце это желание мести. Тебе все-таки хочется как-то им отомстить. While Pandav won the war, and then they went to Dhritarashtra at that time and told that Chachaji, oh uncle, we have won the war. And now please allow us to sit on the ground. После того, как Пандавы истребили армии Кауровов, убили всех сыновей Дритараштры, то есть полностью победили в войне Махабараты, они пришли к Дритараштре и сказали, Чача, дядя, мы победили, поэтому, пожалуйста, сойди с престола, мы будем править царством. Dhritarashtra was acquainted to every incident what happened in the battlefield. So he knows that Bhimsen has killed my 100 sons. Так как Санджай рассказывал Дритараштре все, что происходило на поле битвы, то
Дритарашта прекрасно знал, что Бхимсен убил его всех сыновей, у него было 100 сыновей. So he wanted to take the revenge of the death of his eldest son, Duryodhana. И поэтому Дритарашта затаил зло против Бхимсена и хотел отомстить ему за смерть своего любимчика Дурьодхана, старшего сына. So at that time, Dhritarashtra told, "Oh, among you five Pandavas, Bhimsena is the bravest. He is the great, brave person." Обращаясь к своим племянникам Пандавам, Дхритараштра сказал: "О, среди вас самый великий герой – это Бхимсен, самый смелый, самый сильный." And where is Bhimsen? Oh, my son, come on and have an embrace of me. И он был слепой царь, и он говорит: где Бхимсен? Пусть подойдет ко мне, я хочу обнять своего любимого племянника. I want to put you on my chest. Хочу приложить твою голову к своей груди, сказал Дритарашта. And Bhimsen was very much happy. I am praised so much. А Бхимсен обрадовался, он любил, когда его хвалят, был тщеславным таким воином, и он думает: о, дядя так признал мою храбрость, мое мужество. And as soon as Bhimsen moved toward Dhritarashtra, Shri Krishna was there. And immediately Shri Krishna hold the hand of Bhimsen and just stretched him toward him. И Бишмадев, обрадовавшись, ринулся к дяде, чтобы тот заключил его в объятия, но Кришна быстро остановил его, схватил его за запястье и оттащил в сторону. А Дритарашта слепой, он не видит, что происходит. Dhritarashtra was blind and he was saying, "Oh, where is Bhimsen? Boy, come on, come on, and just have a embrace of me." Он продолжал звать: племянничек Бхимсен, где же ты? Иди ко мне, иди к своему любимому дяде. There was a model, a puppet of a model of a dummy of Bhimsen. And Shri Krishna immediately lifted that dummy of Bhimsen and gave it in the lap of Dhritarashtra. А что произошло? В этой тронной зале стояли статуи, ну, пандавов, то есть как модели их. И Кришна быстро подошел к одному манекену, который символизировал Бхиму, и поднес этот манекен, подложил головой на грудь Дритарашты. That dummy was made of iron. Железная это была статуя, сделанная из металла. And as soon as Dhritarashtra take it in his lap and embraced him so powerfully, that it was broken and it was became the powder. И когда Дритарашта обхватил своими руками эту статую металлическую, она тут же разломалась на крошечные кусочки, просто в порошок ее стер таким объятием. Shri Krishna embraced Bhimsen and said that, "Oh, Bachuji, bach gaye, you are saved. If you had been in the arms of this old person, you would be the pest." А Кришна радостно обнял Бхимсена и сказал: "Ну видишь, ты спасен. Если бы ты оказался в объятиях своего дяди, то он бы тебя в порошок стер сейчас." From that day, Bhimsen is so much afraid of this was the duty of Bhimsen to feed him. И вот как произошло, что они стали кормить его, потому что с того самого дня Бхимсен настолько страшился Дритарашты, что он сказал братьям, что надо его кормить каждый день хорошо. So whenever he goes to serve some food to Dhritarashtra, then he always kept the distance between Dhritarashtra and himself. Он близко не подходил, когда он приносил еду дяде на подносе, он подвигал поднос поближе, а сам стоял подальше, чтобы тот не мог схватить его руками. And he kept the balls of the rice just from the distance, not coming near to him. Он издалека так подкладывал ему что-то, ложку с рисом, и отдалялся тут же. So Shri Vidura is saying, "Ke bhime navarjitam pindam adatte grahapalvat." As a person gives the food to a doggy, in the same way, Bhimsen is giving
As if you are the dog. И Бхагавад сказал, обычно, как вот люди хищников кормят или осла какого-то, близко не подходя, вот таким образом и Бхимсен тебя подкармливает. So, как собаку, кидает тебе кусок издалека. So now leave this enmity with Panda and by the preachings of Vidur. Dhritarashtra became very, very clear in his mind. И Видура сказал Дхритарашти, это твоя вина, что он так себя ведет с тобой, потому что ты это заслужил, это все оправдано, поэтому прекрати себя так вести, изгони вот эту месть из своего сердца, это зло. И вот этими строгими словами Видура озарил сознание Дхритарашты, он осознал свое неправильное поведение. And in this way, Dhritarashtra Gandhari as well as Vidur, whole three persons, these three persons have left the home. И Видур очистил ум Дхритарашты, и после этого Дхритарашта был готов покинуть Творец и вместе со своей супругой Гандари и в сопровождении самого Видуры втроем они ушли из дворца. And in morning, this was the way. This was the routine of Yudhishthir, that he always come to pray or to go ahead of his uncle. But Dhritarashtra and Gandhari and Vidur, both was not, all three persons were not there. И то есть, когда Юдиштир Махарадж пришел навестить дядю Видуру, поклониться ему, он узнал о том, что там нет уже ни Видуры, ни Дхритарашты, ни Гандари. Then she Narad came and Narad said that Dhritarashtra, Vidur and Gandhari, those has gone to Himalaya and they will not return ever. Юдиштир Махарадж переживал, он не понимал, что произошло, куда делся Дхритарашта, Гандари и Видура, но Нарада Муни прибыл туда и объяснил ему, что они втроем отправились в Гималайи совершать там аскезы. And doing meditation and transposition, Dhritarashtra Gandhari both has left his life. И тогда Дхритарашта и Гандари, родители Дурьодана и всех Коровов, совершая медитацию, достигли самадхи и ушли из этого мира таким образом. Just get the information of Dwarka, what is going on there. Всем теперь не терпелось узнать, что происходит в Двараке. Shri Yudhishthir has one anxiety of his uncle, and there the other anxiety again came to him that what is going on in Dwarka. То есть изначально он был обеспокоен тем, что происходит с Видурой и Дхритараштой, и Гандари, и когда вот эти беспокойства были решены появлением Нарады, после этого он стал переживать, ну, второе его беспокойство было по поводу благополучия Кришны, как он поживает в Двараке. He sent Arjun to Dwarka, but 7 months has gone. Even Arjun did not return. Потому что он отправил Арджуну, своего брата, в Двараку, к Кришне, но прошло уже 7 месяцев, и до сих пор не было никаких новостей о Кришне. And then Yudhishthira was seeing many apshakun, bad omens. И вдруг Юдиштир Махарадж стал повсюду видеть очень плохие приметы, шакуны. Then Arjun returned there, and while Arjun returned there, then Arjun was not so shining as he was previously. И наконец-то вернулся Арджуна, и Юдиштир Махарадж сразу заметил, что что-то не так, потому что Арджуна выглядел совершенно сникшим, он потерял все свое сияние, он был какой-то вообще не тот Арджуна, который уезжал в Двараку. Юдиштир was very much confused and he was very much perturbed, and he asked, did you И увидев вот этот померкший вид Арджуны, Юдиштир Махарадж сильно испугался, он сказал, ты исполнил свои обязанности, ты исполнил ниям или нет? Have you offered, have you commenced any offenses
or not? Any offense or not? Что случилось? Он не понимал, почему он так может плохо выглядеть. Что с ним? Он говорил, ты совершил какие-то оскорбления? Then, все свои предписанные обязанности должным образом исполнял. Then Arjun was beeping, and he said that Banchito Ham Maharaj Harina Bandhu Puna. Oh Maharaj, I was deceived by my own brother, my own friend, Krishna. Арджуна просто разрыдался в ответ на вопросы Юдиштира. Он сказал, я был обманут своим собственным братом, своим лучшим другом Кришной. Whatever prosperity and the good name we are enjoying now, that is due to Shri Krishna. Потому что на самом деле все благополучие и вся доблесть и слава, которая доступна нам сейчас, это все пришло к нам благодаря Кришне. Whatever we got our life due to Shri Krishna. Все, что у нас есть, наша жизнь, само существование, это все у нас есть благодаря только Кришне. And in this way, Shri Arjun is representing so many incidents. He is describing so many incidents, how they got life from the various childhood. И то есть, и Арджуна начинает сбивчиво, так в слезах, рассказывать, вспоминать все вот эти ситуации, которые происходили в жизни Пандавов, братьев Пандавов с самого детства, и то, как, какую роль Кришна играл в этих ситуациях каждый раз. We got married with Draupadi due to the power of Shri Krishna. Он говорит Юдиштиру, мы нашли Драупади, женились на ней только благодаря Кришне. And while we then returned in Hastinapur, then Yudhishthira, then Dhritarashtra gave us that place where there was no Bhagujari or no money is can be found. No resources. There is no resource. И когда мы попробовали вернуться в Хастинапуру, то Дритарашта не дал нам ничего достойного. Он выделил нам какие-то жалкие земли, в которых не было никаких ресурсов для выживания. And that was Khandabban. That was a very big and very concentrated jungle. Выделил нам какую-то скудную землю, на которой были заросли таких непроходимых джунглей. But by the help of Shri Krishna, Shri Krishna Arjun gave that Khandabban to Agni. И только благодаря вмешательству Кришны Арджуна смог отдать этот лес Богу огня Агнидеву. That means while Khandava lies, while Shri Pandav returned to Hastinapur, then they claimed that please give some place to us so that we can carry on our life. Потому что когда после многолетней ссылки Пандавы вернулись наконец-то в свой дворец в Хастинапуру, они попросили дядю выделить им земли, на которых они могут основаться и жить спокойно. Dhritarashtra was very greedy person, and he has the partiality for his own son, and he did not want to give even a penny to Pandavas. Но Дхритарашта был очень скупым и нехорошим человеком, потому что он любил только своих сыновей и всячески очень плохо поступал по отношению к своим племянникам Пандавам. At last, he gave a place to Pandavas to live there, and that place was Khandabban. И он выделил так вот это, оторвал от сердца вот эти земли, на которых рос этот лес. It was a jungle and full of snakes and other rakshasas. Ну просто это были ужасные джунгли, обитаемые скорпионами, змеями и всякими демонами. But Pandav conquered on the Nag Jati as well as Rakshas, and he cleaned that jungle, and there they established a great
city. Но по милости Кришны пандавам удалось выкорчевать, то есть извести этот лес, они отдали Агнидеву, они выгнали змеи оттуда, выгнали всех демонов, и там построили удивительно красивый город. And that city was Indraprastha. Indraprastha. Now Delhi. It is Delhi. Сейчас этот город называется Дели. Тогда он назывался Indraprastha. And in that Indraprastha, they prepared a very good court house, a Raj Sabha, where there is the illusion of in water, the illusion is of the earth, and in earth there is the illusion of water. И там для них просто один архитектор Данамат. What's the name of it? Майя Данава. Майя Данава. Майя Данава построил ему удивительно красивый дворец и ассамблеи. Там было множество таких визуальных иллюзий. Пол выглядел как вода, фонтаны там и бассейны выглядели как твердый камень. То есть там было очень много таких трюков в этом дворце. And Arjuna is describing the glories of Shri Krishna. That by the glory of Shri Krishna, we became able to perform the Raisu Yakir in that Indraprastha. Но сейчас вот испытывая ностальгию, Арджуна рассказывает брату, припоминает все эти события. Он говорит, благодаря Кришне у нас появился этот город. Благодаря Кришне мы смогли, ты смог провести Раджасуя Ягью и стать императором. Shri Krishna has not given only prosperity to us, but Shri Krishna is the person who protected our good name and our lajja, our honor. Кришна, он не только наделил нас финансовым благополучием, но он всегда защищал нашу честь, нашу славу, нашей семьи. In the Rajasu Yagya, Duryodhana saw the prosperity of Yudhishthira and the good name of the Yudhishthira. So he was very much jealous, and he returned because he was insulted there. So he returned there from Indraprastha to Hastinapura. Будучи мелким и завистливым по природе, Дурьодан не мог переварить вот это великолепие, которое он увидел, что теперь появилось у пандавов, эта слава. И он, и так как он считал себя униженным, опозоренным, там была смешная ситуация, то разгневанный Дурьодана, как злая змея, вернулся обратно в свой дворец. There he took the permission for gambling from with the Pandavas. For gaming. Take the permission of gambling. И тогда вот он, тогда он и устроил вот эти азартные игры. Он выпросил разрешение устроить там казино во дворце и призвать пандавов поиграть с ним. He challenged Yudhishthira that I am challenging you to play the gambling and we will play. I am challenging you. Потому что Дурьодан вызвал, пригласил Юдиштира сыграть с ним в кости и сказал, давай сыграем. This was the vow of Yudhishthira, that if a person will challenge me, either in battle or for gambling, I will not refuse it. А Юдиштир Махарадж по природе был таков, он всегда вел себя в соответствии с принципом, если ему бросают вызов на боевой поединок или вообще в любой ситуации, то он всегда отвечает на этот вызов, принимает его. So Yudhishthira reached with so many plenty of wealth in the capital of Hastinapura. И тогда он взял с собой много всяких там сундуков с богатством и приехал в Хастинапуру. And in that court, where the gambling was going on, Yudhishthira entered there, and first of all he said that, Duryodhan, why are you challenging me for this gambling? That is a very bad thing. That is a sin.
И он приехал туда во дворец, занес все свои вот эти там деньги, золото, и тут же спросил Дурьодана, почему ты бросаешь мне вызов играть с тобой в кости? Ты же знаешь, что это вот эти азартные игры, это греховная деятельность. Зачем ты завлекаешь меня на такое? Then Duryodhan and Shakuni both answered him that we are not invited you here to discuss or to debate on the goodness or badness of gambling. We have only challenged you. Either you took the challenge, otherwise you return. А на это Дурьодана и его дядя по матери Шакуни ответили Юдиштхиру Махараджу, да мы не приглашали сюда тебя на вот эту демагогию обсуждать за и против азартных игр, их достоинства и недостатки. Мы тебя пригласили играть, поэтому давай играй. Юдиштхир said, if you are challenging me, then I will take the challenge. Но Юдиштхир Махарадж сказал, вы не оставляете никакого выбора за мной, потому что если вы выставляете этот вызов, мне придется принять его. And then Yudhishthira was playing gambling, and he put all his rajya and wealth in gambling. И тогда Юдиштхира стал играть в кости с Дурьоданой и на кон поставил все свое царство, все свои деньги. Сначала он поставил все деньги. Then he put his brothers. Он продолжал играть, он проигрывал, ему пришлось поставить ставки в форме своих братьев. Then he put himself on the dab, on that, what you say, dab? Он проиграл деньги, царство, проиграл своих братьев, не оставалось ничего, он поставил себя на кон уже. But he was defeated. И опять проиграл. Then Duryodhan said that, sir, you have one belt still with you, and that is Draupadi. If you base her in this gambling, then you can take your whole kingdom back. И он проиграл, и уже сказал, ну дальше я играть не могу, у меня нет ничего. Но Дурьодан сказал, нет, у тебя еще есть сокровище, твоя жена Драупади, если ты сейчас поставишь ее на кон, у тебя будет возможность отыграть обратно все, что ты проиграл. And then Yudhishthir raised his Draupadi in that gambling. And at this time also Yudhishthir was defeated. И Юдиштхир поставил Драупади на кон и опять проиграл. Duryodhan was very much happy and he was just dancing there. That, oh, this is the point, this is the moment where I can take the revenge of Draupadi in Raisvayakya. Draupadi has insulted me. Oh, he is blind. And he is the son of blind, and the father is blind, as well as the son is blind. So now I will take the revenge of from Draupadi. И вот этот мстительный негодяй Дурьодана от злорадства стал пританцовывать даже, потому что он понял, что сейчас я могу отомстить Драупади, которая надсмехалась надо мной. Когда я был на Раджасуа Яги, она сказала, когда он там споткнулся, упал в воду, думая, что это пол, Драупади рассмеялась и сказала, слепой сын у слепого отца. И вот Дурьодана не мог забыть этих слов и прямо горел от мести. Наконец-то он злорадствует, что сейчас я смогу ей отомстить. Теперь она моя собственность. Duryodhan now sent a messenger, Pratikami, for to invite to take Draupadi in that court. И тогда он послал слугу сказать, призови Драупади сюда, пусть предстанет передо мной в тронной зале. And Draupadi asked to the messenger, tell me whether Yudhishthir was defeated and raised himself in the gambling first, or he raises me in the
И когда слуга пришел за Драупади на женскую часть дворца и пересказал ей, что случилось, что сейчас она принадлежит Дурьодане, и тот призывает ее, Драупади спросила: «Ты мне расскажи, в какой последовательности мой муж проигрывал все? Он проиграл себя сначала, а потом меня, или сначала меня проиграл, а потом себя?» And then the messenger said that first of all, Yudhishthir himself visits him in Ghibli. While he was defeated, he looks there, provocated, motivated by other, he visits with you. Слуга объяснил все, как это происходило, и сказал: «Нет, сначала он проиграл себя, и потом он думал, что ему нечего больше ставить на кон, но ему подсказали, что он может поставить тебя на кон, и тогда уже последний он проиграл тебя». That Draupadi said that you go away from here. I will not go with you because the person who is himself is defeated and lost. How he can waste the other person in the game? И Драупади тогда сказала: «Иди прочь отсюда, убирайся, я не пойду никуда с тобой. Как проигравший, который уже сам себе не принадлежит, может ставить меня на кон и проигрывать меня?» So I am not lost. I am not defeated. So I am not going with you. Это он проигравший. Я не проигрывала, я никуда не пойду с тобой. Then, motivated by Karna and other persons, Dushasan came and Dushasan powerfully fetched the hairs of Draupadi and fetching him into the courtroom and there. И тогда с подсказки уже, с подзуживания Карны и других коровов, Душашина, брат Дурьодана, он сам побежал за Драупади, с силой схватил ее прямо за волосы и стал волочить за собой в тронную залу. And there, Draupadi asked this question to whole court, that please tell me, is I am defeated or not? И тогда Драупади, оказавшись уже в ассамблее всех воинов, всех старших воинов и учителей, она задала этот же самый вопрос. Она сказала: «Вы мне скажите, вы рассудите эту ситуацию. Он проиграл меня или нет?» I am questioning that is the wife is a property of husband or not? Я хочу вам всем задать вопрос: жена является собственностью мужа или нет? He is Ardhangini, half part of his husband, or he is the assets of his husband. То есть жена это собственность, это половина мужа, или это она есть вот составляющая мужа? The wife is not a asset of his husband. Жена не. He should be considered the half part of his husband. Жена не считается собственностью мужа, она половина мужа, вот равнозначная половина мужа, а не собственность его. And if a person is Хара Ангини. Хара Ангини половина. And if a person is lost himself, then how he can have, he can base the other person in the gambling? То есть он уже себя проиграл, как после этого он осмеливается или имеет какое-то право ставить меня на кон? But nobody answered him. Even Bhishma Pitama did not answer, and he said only that we cannot give that decision that you are lost or not, you are defeated or not, but we can say only one thing. И самое ужасное, что все старшие присутствующие там, даже Бишма Дев, который был там, он сказал: мы не можем разрешить этот вопрос и рассудить эту ситуацию. That Yudhishthir takes you to be your asset. Все, что нам очевидно, что Юдиштир считает себя своей собственностью. And he accepts that I have lost this race. Мы не будем решать, что правильно, неправильно, объективно. По факту, что произошло, он явно посчитал тебя своей собственностью и поставил тебя на кон.
And is it right or wrong? We are not in the position to answer it. И кто мы, чтобы решать, что правильно, что неправильно? We are only representing the matter of fact. What is he, how he thinks? I am only presenting that. I am not giving my own decision. Мы не можем высказывать свое мнение, потому что мы просто наблюдаем и констатируем факты того, что произошло у нас на глазах тут. И он поставил тебя на кон. Then Draupadi said, oh, I came to know that here nobody will give the decision separately. They all have their predictions and they have all their purvagraha predictions and they will do everything according to their accepted points. И тогда Драупади сказала, ну теперь я понимаю, что никакой объективности и справедливости мне тут не следует ждать, потому что все тут относятся к ситуации пристрастно, со своими интересами. Then she asked to Shri Krishna, oh Krishna, just come and please help me. И поняв, что она полностью беспомощная, что никто из присутствующих воинов, ее мужья не могут прийти ей на помощь и защитить ее честь, тогда она стала взывать Кришне за помощью. Dushasan was fetching the clothes of Draupadi and repelling her, but Shri Krishna immediately came and Shri Krishna protected and the end of that cloth was not found ever. То есть это была очень драматичная ситуация, потому что окруженная всеми вот этими коровами, своими собственными мужьями, которые понуро смотрели в пол и не могли прийти ей на помощь, и в присутствии там Дроны и Бишмадева, Душасан пытался обнажить тело Драупади прилюдно. Он стаскивал с нее сари, и как только Драупади призвала Кришну, Кришна превратился в это сари, стал бесконечным сари, которое было невозможно снять с ее тела. So Arjun was saying that if there was no Krishna was not there, then would we will be able to protect our yash or our good name? Сейчас Арджуна припоминает вот этот случай. Он говорит, если бы не Кришна, как бы мы опозорились на веки вечные, что только он спас нашу жену, защитил ее честь и нашу честь. Then Vidur came in the court and he said to Dhritarashtra, sir, what are you doing? Rajan, what are you doing this? This is not proper. You are insulting the Badhu, groom of a Badhu of your wife of your own family. That is not proper. Только Видура осмелился встать на защиту Драупади. Он зашел в тронную и, обращаясь к Драшти, там Дурведа сказал, что вы тут творите, как вы смеете так поступать с женой своих братьев. Then Dhritarashtra stopped it and said to Draupadi, oh Draupadi, daughter, please don't bother. I am with you. И тогда Дхритарашта уже все-таки после призыва Видуры вмешался и сказал, остановите это, и сказал, дочь, Драупади, ты не переживай, я с тобой, я тебя защищу. I have given this permission of this gambling to know two things. Я позволил вот этому казино состояться в своем дворце ради двух вещей, преследуя две цели. I want to know that what is the power of my son and what is the power of Pandavas. Я хотел сравнить силу моего сына и силу Пандавов, твоих мужей. And now I came to the conclusion that my son are much more powerful than these Pandavas. Все, что я хотел узнать из этой ситуации, кто сильнее, мои сыновья или Пандавы. И теперь я знаю, что это мои сыновья. The second thing, I want to know that what is the main backing of Shri Pandav as well as of my
son. So my son Duryodhan has full power, but Pandava has the power of Dharma. Но я хотел понять, что покровительствует моим сыновьям и что покровительствует Пандавам. Теперь я понял, что мой сын полагается на собственную силу, а Пандавы полагаются на силу Дхармы. I am giving you three benedictions. You can take. Я готов дать тебе три благословения, три дара. Дропди then asked Бхагаву that, oh uncle, oh king, if you are giving me boon, I am asking one boon, and that is this, that my son should not be called, should not be addressed as Dasipu. They are not Dasipu. И тогда Дритарашта сказал Драупаде, я готов исполнить три твоих желания, проси, что хочешь. Драупаде сказала, дядя, тогда первое, о чем я хочу тебя попросить, чтобы моему сыну не обращались как к Дасипутри, как к сыну служанки. The second boon is this, that please make free, liberate my husbands, five husbands, who are just caught. And they are cuffed up. They should be free. They should be liberated, and they should have the power to take their arms, take their weapons. Второе, о чем я тебя прошу, дядя, пожалуйста, снимите оковы, наручники с моих мужей и позвольте им взять в руки их оружие. Now they are treated as the slaves. But they are not slaves, they should be liberated and they should have the authority, they should have the quality to lift their arms. Они воины, вы сейчас с ними обходитесь как с рабами какими-то пленными. They should be allowed for that. Это, пожалуйста, снимите с них все оковы и дайте им вооружиться. Dhritarashtra said that as the third boon, а Дритарашта говорит, а что, какое у тебя третье желание? So, but Draupadi answered, no, I am a Kshatriyani, I am not a Brahmani. And being Kshatriyani, I can take only two boons, not the three boons. Draupadi, so I have taken the two boons and I did not require any other boon. Драупади сказала, мне не нужна ваша благотворительность, потому что я кшатриани, я из касты воинов, я не из касты браманов, я не буду просить три благословения у вас, мне достаточно того, что вы мне уже дали. If my husband have the power, then they will repay their power and they will repay their resume. Потому что что мне еще? Ничего больше от вас не надо, потому что как только оружие окажется в руках моих мужей, я уверена, что они отберут свое царство обратно, отвоюют его. So in this way, Shri Krishna is the only person by the kind of Shri Krishna we could got and we should we can protect our yash. И Арджуна, вспоминая вот эту ситуацию, говорит, Кришна наш единственный опекун, единственный благодетель, лишь он защитил честь нашей семьи. Shri Krishna has not given us the goodwill, but Shri Krishna has also given us our lives, because one day Shri Durvasa would have give us cuts and may have destroy us, but we again get out of our life. Он не только защитил нашу честь, но он спас нам жизнь в буквальном смысле слова, потому что однажды, когда Дурваса со своими учениками навестил нас в лесу, и если бы не вмешательство Кришны, он бы проклял нас, и нам был бы конец. While Shri Draupadi was protected, then Pandav was free and they was proceeding to their own way. And at the same time, Duryodhana again invited him and said that
that you have the gibbling again and while the next session of gibbling thus commence, then Panda also loses at that time also. То есть после этого, когда освободили, отпустили, Кришна спас Драупади, они вызволили пандавов, то есть они были освобождены, но позже Дурьодана опять пригласил их играть в азартные игры, и опять произошел следующий круг вот этих игр. At this time, они опять проиграли. This was the bomb that who will lose? He will get he has to go for jungle for 12 years and 1 year is Agyat Bas. That means he should not be appear. То есть после этого в следующей игре на ком будет поставлено следующее условие, что проигравшая сторона Дурьодана или Пандавы, кто проиграл, должен отправиться в ссылку на 12 лет. А потом еще дополнительный 13-й год должен оставаться неузнаваемым и невидимым никому. And after that, after 13 years, while Pandav returned, even then they could not, they said that we have fulfilled the all terms and conditions, so now let us get our kingdom, our Rajya, back, but Duryodhan refused it, and then Mahabharata became. И Пандавы проиграли опять. Им пришлось отправиться в ссылку. Прошло 13 лет, они исполнили все условия этой игры, и когда они вернулись обратно, то Дурьодана наотрез отказался все равно возвращать им царство, и уже стало понятно, что война неизбежна. And winning in Mahabharata Yudha, we again, Shri Krishna has now, Shri Krishna has left this earth and Shri Krishna is disappeared and he has gone to his abode. После того, как закончилась война Махабхараты, Кришна покинул этот мир и вернулся в свою вечную духовную обитель. Then Panda became very much worried. But Yudhishthira left, and Yudhishthira also left his life in Himalaya, and Yudhishthira went to Swat, and in this way Pandav went to Srimad-Bhagavatam. И после того, как уход Кришны разбил сердца Пандавам, жизнь без Кришны была просто невыносимой для них. Они оставили престол, свое царство, отправились в Гималаи, там один за другим они покидали этот мир и отправились на сваргу, то есть как завершение этой прокат лилы, и вернулись к Господу в вечную обитель. И теперь царь Парикшит стал императором. Govinda Jai Jai Gopal Jai Jai Govinda Jai Jai Radha Raman Hari Govinda Jai Jai Govinda Jai Jai Gopal Hari Mo, Jai Jai Shri Radhe Shyam.